Привет! Сегодня я готовлю Паску. Если ты никогда не готовила Пасху и боишься работать с тестом, мой рецепт тебе подойдет. Во-первых, потому что он очень вкусный, а во-вторых, я его записываю очень подробно. Ты сможешь справиться с ним очень легко, я в этом просто уверена. Поэтому я рекомендую попробовать мой рецепт и получить в результате прекрасную Пасху. Первое, что мы делаем, это готовим дрожжевую болтушку в теплое молоко, не горячее теплое молоко. Мы добавляем сахар. Перемешиваем. Вот. После этого добавляем дрожжи. хорошо их перемешиваем, чтобы они растворились. Теперь мы добавляем муку. Муку мы добавляем из общей массы вашей муки. И все перемешиваем. Перемешиваем массу и оставляем ее подходить в теплой духовочке на минимальной температуре, где-то минут 5. Готовим нашу опару. В теплые сливки мы добавляем муку из общей массы. Перемешиваем. Перемешали. И теперь добавляем нашу дрожжевую болтушку. Вот она прекрасно подошла. Очень быстро. Смотрите, чтобы не убежала. И выливаем нашу болтушку. Все тщательно перемешиваем. И все тщательно перемешиваем нашу болтушку. Получилась прекрасная пара. Ставим в теплое место на 20 минут. В нашу подошедшую опару мы добавляем яйца. Также добавляем сахар, соль, ванильный сахар. И все перемешиваем. Перемешали. Теперь добавляем растительное масло и коньяк. Вместо коньяка я ложу экстракт Рома. Все перемешиваем. И постепенно добавляем нашу просеянную пшеничную муку. Очень важно, чтобы мука была просеянная. И очень важно, чтобы все продукты, которые мы смешиваем, были комнатной температуры. Вводим муку и вводим также изюм. Я изюм промыла и э, смешала его с мукой чтобы он по тесту размешался, велся нормально, не, не, не был кусками, вот. а чтобы красивенько у нас разместился по всему тесту. И перемешиваем. Вы же должны, если вам нравится, добавить сюда цукаты или другие вкусняшки, какие вы любите. Вымешиваем наше тесто. Тесто будет липнуть к рукам, ничего страшного. Продолжаем вымешивать. Вымешиваем наше тесто и добавляем комнатной температуры маргарин. Все тщательно вымешиваем. Не спешим, аккуратно вымешиваем. перестает так ли сильно липнуть к рукам она уже более послушная вот. я когда занимаюсь паской я стараюсь думать о хорошем вот. не кричать ребенка своего прошу быть спокойнее не таким громким колокольчиком вот. такие правила стараемся их придерживаться тесто я вывесила Теперь я его оставляю в теплой духовке где-то на полтора часа, чтобы оно подошло. Тесто наше подошло, оно прекрасно поднялось. Вот видите, замечательно. Мы его обминаем, он воздушное, красивое. Мы его обминаем и снова ставим в тепло минут на сорок. Так себя ведет тесто не липнет к рукам практически вообще. Наше тесто подошло во второй раз. Оно подошло в два раза быстрее. У меня ушло на это чуть меньше, чем 40 минут. Сейчас мы будем по формочкам раскладывать наше тесто. Мы взяли кусок теста, примерно половинка пасочки. Мы его обминаем вот так в кружочек и укладываем в нашу форму. Аккуратненько уложили. И чуть-чуть придавливаем для того, чтобы оно поднималось равномерно. У меня получилось семь пасок. Форма паски каждой 130 на 85. А теперь ставлю в теплое место, у меня это духовка, чтобы пасочки наши подошли. Наши пасочки поднялись, подошли. Теперь мы будем их выпекать на 180 градусов ну, примерно 30 минут мои ароматные куличи или пасочки, кто как называет, испеклись. Какой стоит аромат в доме, словами не описать. Осталось дождаться, пока они полностью остынут и украсить. В этот раз в видеорецепте я сделала тройную порцию теста на пасок. Я внизу напишу рецепт пасок на одну порцию теста. Порция теста это примерно две вот такие пасочки размером формы 30 на 85. Мои замечательные паски испеклись. Я их украсила, украсила э, сухофруктами, орехами. Мне так очень нравится. Я всем желаю хороших праздников. Поздравляю с наступающей Паской. Пусть у вас все будет хорошо. Готовьте мои пасочки. Буду очень рада. Спасибо за внимание.